Інформаційна програма Погляд продовжує ефір телеканалу СТС. Сьогодні говоримо про кримські реалії та їх відзеркалення на події на Сумщині в гостях нашої студії Віктор Рябченко, директор технічного товариства Суми Обленерго. Пане Вікторе, я вітаю вас у студії СТС. Найперше запитання, яке хвилює сумчан: як кримські відключення електроенергії можуть позначитися на жителях нашої області? Що повинні знати сусіди країни-агресора? Ну, прежде всего, я хотел бы сказать, что прямой связи между электроснабжением Сумщины и Крыма нет. Они, вся электроснабжение Украины осуществляется путем передачи электрической энергии по сетям 330-750 кВт. Это единая система, которая до сегодняшнего момента, да и сегодня она еще замкнута с российской, энергетической системы. И таким образом при увеличении или снижении нагрузки, увеличении генерации происходят перетоки. Мы берем или в России, или в России какую-то часть электроэнергии отдаем. Этим занимаются магистральные сети, есть такая государственная организация Украинера. Они путем передачи на свои подстанции. На территории Сумской области находится 5 подстанций магистральных сетей. Это в Шостке, в Конотопе, в Сумах. И через эти подстанции уже получают подстанции суммы Бленеры», которые распределяют электроэнергию непосредственно потребителям. Сама компания электроснабжающая Сумобленерго договоров на поставку из России или в Россию электроэнергии никогда не имела. Она занимается тем, что на территории Сумской области полученную электроэнергию от магистральных сетей распределяет своим потребителям. Поэтому прямой связи между Крымом и севером Украины нет. Хотя Перетоки определенные существуют. На сегодняшний день, насколько мне известно, полностью сбалансирована эта система, поэтому генерация, то есть количество выработанной электроэнергии, соответствует количеству потребляемой. В утренние и вечерние часы она немножко больше вырабатывается, есть специальный график введения мощностей. В ночное время, естественно, что нагрузка падает, поэтому мощностей задействованных немножко меньше. Переток на сегодняшний день равен нулю или там небольшая величина, которая перетекает от России к Украине и обратно. но транзиты замкнуты, поэтому мы своих потребителей снабжаем согласно тех договоров, которые у нас с ними заключены. Это как касается по количеству электроэнергии, также и по мощности и по категории электроснабжения. Давайте розглянемо найгірший сценарій, який може скластися, якщо е, ось ці перетоки будуть закриті для України з боку Росії. Е, яка може виникнути ситуація? Чи може бути е, якісь проблеми з постачанням нашої області? Ну якщо ці транзити будуть розомкнути, то є нас не буде зв'язки. Я ще раз повторюю на сьогоднішній день ці зв'язки практично не використовуються. Тобто вони в аварійних режимах. можуть немножко задействовано. Тобто, у нас вистачає своєї електроенергії, той, який виробляється на Україні. Ситуация в прошлом году, которая была, когда мы вынуждены были заключать договор, брать в России часть электроэнергии, там порядка 2500 мегаватт, эта, эта, ситуация сейчас не такая, она немножко другая. Мы вырабатываем и потребляем столько, сколько должно быть. Я хочу сказать, что электроэнергия – это такой товар, который нельзя аккумулировать, хранить на складах, то есть в каждый момент потребления количество выработано должно соответствовать количеству потребленной. Поэтому есть график ввода мощностей. Это касается атомных станций, это касается и тепловой генерации, и гидроэлектростанций и так далее. То есть это достаточно сложная система. Но на сегодняшний день она сбалансирует так, что нам хватает пока своей. Если вот, ну, это не вопрос об энерго, ну, по заявлениям министерства, обеспеченные станции углем. Если они будут работать в том же режиме, то мы, в принципе, можем обходиться без импорта электроэнергии с другой стороны. А есть ли резервные запасы электроэнергии для того, чтобы підстрахуватися в каких-то аварийных ситуациях? Это не совсем корректный вопрос, поскольку резерва товара быть не может, электроэнергии. Если вдруг случается какая-то аварийная ситуация, то есть… Ну, по какой-то причине выводится или блок на атомной станции, или резко уменьшается, нагрузка, резко уменьшается генерация, то тогда, согласно положению правил, Укрэнерго может вводить какие-то временные графики, для того, чтобы на время, пока будет эта ситуация ликвидирована, путем ограничения потребителей, оставить в работе только те, которые являются наиболее важными. Ну, грубо говоря, что шляхом веловых отключен, так? Ну, Часто это, это, на это поживочи, один, все же да, казалось, но это один из это как бы один из видов отключения, он не является аварийным, он более плановый. Аварийный, это когда вот случилась какая-то авария, на, вот мы имели случай, когда на атомных станциях выходил блок, повреждались линии, вот, тогда они вводятся, авария ликвидируется и опять восстанавливается нормальная схема. Вот эти вот виллы, как вы говорите, или графики по часовой подаче электроэнергии, они сейчас официально еще не введены, находятся на согласовании в Минюсте, это сложный вопрос, поскольку там будут задействованы ряд потребителей, они будут нести какие-то промышленные предприятия, будут нести определенные потери, убытки, поэтому это должно быть на государственном уровне согласовано. Они находятся в стадии согласования. А что касается аварийных графиков, эти графики утверждены в Сумской области и администрацией, и госэнергонадзором, и нами подписаны, согласованы с министерством, подписаны у министра. То есть мы на ту величину, которая может быть задействована для снижения мощности, мы к этому готовы. Ну, я надеюсь, что... Если ситуация будет такая, как сейчас, то мы не планируем их водить. Это, ну, прежде всего, не в наших интересах. Какие чинники впливают на изменение этой ситуации? То есть люди начинают больше споживать электроэнергии, и через это происходят какие-то пиковые перевантажения, а, так? Нет, не совсем. Значит, ну, влияние на нагрузку очень самое разнообразное. Это погодные условия, температура. Это наличие или отсутствие там, централизованного отопления. Вот если Сумская ТЭЦ бывает выводится в ремонт, останавливается, там, не подается горячая вода, люди используют бойлеры, то мы уже знаем, что при выводе Сумской ТЭЦ микрорайоны 9, 10, 12 там, потребляют порядка на 3 мегаватта больше. Если же случается что-то еще, какие-то понижение температуры прежде всего влияет, потому что используют много количества сейчас электроэнергии для обогрева. Тоже, то есть нагрузка растет. Но в целом мы на сегодняшний день находимся в тех лимитах, которые нам доведены. На сегодняшний день Сумская область имеет лимит 372 мегаватта, но вчера вечером мы потребляли 373. То есть мы находимся в этом лимите. Мы оплачиваем. Заказываем электроэнергию, как говорится, оплачиваем наперед то количество, которое нам необходимо, и потребителям отдаем нам то, что они в общем-то требовали. Поэтому э, на сегодняшний день у нас нет проблем с бытовыми потребителями, там, с юридическими практически. Есть отдельные случаи, когда задерживается платеж, но в целом при стопроцентной оплате мы заказываем то количество, нам выдают, и мы снабжаем потребителя так, как они этого хотят. Ви зазначили, що перетоками із Росії, ось цією функцією майже зараз не користую, не користуєтеся через те, що немає такої необхідності. Да. Але із зростом споживання електроенергії, ось через ті фактори, які ви тільки не зазначили, може бути необхідність поновлювати ці зв'язки і перетоки, так? всього, необхідність появиться в введенні допоміжних мощностей. Если у нас есть ряд, ну на Украине есть ряд мощностей, которые э, сейчас не задействованы, ну, например, там на э, Змеевской станции, с которой ближе всего нам расположено там. Э, в работе находятся три блока, можно ввести еще дополнительно. То есть, когда появляется необходимость, они вводятся в работу. Если э, необходимости такой нет, то из работы некоторые из них выводятся. На самой территории Сумской области, вот я сказал, при потреблении 373 мегаватта, мы имеем генерацию, это Сумская ТЭЦ, Ахтырская ТЭЦ и Шостинская ТЭЦ. Три ТЭЦ, это отдельное предприятие, они производят в общей сумме, может производить 115 примерно мегаватт. Они иногда доходят до этой величины, иногда немного меньше. Ну и плюс мы получаем, я говорю, со стороны Харькова, со стороны Полтавы, мы тоже получаем часть мощности. Поэтому пока необходимости именно потребуется. Да, к зиме мы будем увеличивать. По опыту прошлой зимы мы увеличим примерно еще процентов на 20-30 на потребления. То есть у нас будет где-то 470 до 500 мегаватт будет доходить. Вот. К этому времени будут дополнительные задействованы блоки, дополнительные генерации. Мы должны получать столько, сколько мы планировали. Додатковый блок, додатковая генерация, это на территории нашей области? Да. Нет, и... нет, не на территории нашей области, uh -huh. это а, на территории э, всей Украины. Ближайшая Змеевская... Ну, даже наша вот сейчас Шостка, например, имеет Шостинская отряд 60 мегаватт. Она 60 мегаватт сейчас не работает, в этом нет необходимости. Когда появляется необходимость, вводятся все блоки, все мощности, тогда она производит больше. Тобто додаткові потужності їх вистачає на території України На території України, так. Да. Тобто своїми силами да. ми в змозі будемо впоратися із да. якимись навантаженнями, які можуть виникнути? Так, да, ті, на котрі зараз нагрузки в останні роки, ми з цим, я думаю, вполне справимося. Чи спілкуєтеся ви з російськими колегами? Чи зберігаються тісні ділові стосунки? Ні. Ну, сума взагалі не має зв'язків. ни договоров, ни связи на поставку. Я сказал, мы работаем через магистральные сети, через энергорынок, Укрэнерго, поэтому прямых связей нет с Россией по поводу поставок. Так, конечно, смотрим новости, смотрим, что происходит, видим, интересуемся, это естественное явление, но связи таких производственных у нас нет. А вот организацию перетоков, кто это, безпосередньо Украинерго занимается? Да, так? это Украинерго, государственная компания, которая занимается Класами напряження 330-750 це лінії підстанції, через які ми отримуємо ми них отримуємо електроенергію і роздаємо вже нашим потребітелям. Зрозуміло. Ну, ви, ви як фахова людина, можливо, у вас вийде пояснити сумчанам, що ж саме сталося ось на кордоні з Кримом, які зараз там відбуваються процеси. Ну, якщо можна загальну характеристику їм дати, наскільки ось ситуація там патова, на що далі можна розраховувати? Ну, я, як будь-який житель України, Сумщини, я смотрю новини, можу сказати, що електроснабження Криму существується по чотирьом лініям, які йдуть через переше, заходять в Крим, і з них Вначале две, а потом еще две были ну, повреждены, сознательно выведены из строя. На, в самом Крыму есть тоже свои генерации, есть свои ТЭЦ, но они вырабатывают ну, примерно 20-30% той мощности, которая потребляется. Естественно, что их не хватает. Переток, перегонять мощность с одного края Крыма на другой, ну, крайне проблематично. Поэтому часть территории остается без света. Я надеюсь, что ситуация будет доведена до логического завершения, но ну, уже не путем подрыва опор, а путем проведения э, каких-то переговоров и обе стороны пойдут на какие-то уступки, договорятся, потому что вот в пределах зимы мы не должны забывать, что отсутствие электроэнергии это и свет, и тепло, это и вода, и связь, и все остальное. То есть э, я надеюсь, что Россия по прекратить свою деятельность, ту, которую она сейчас ведет и ради, из-за которой происходят вот эти вот отключения. Но Украина, как бы, это лишняя демонстрация того, что нет полностью э -э независимых, полностью территорий, которые могут уйти, сказать, что вот были мы, жили, сейчас ушли, теперь мы ни от кого не зависим. Мы связаны, эти связи могут быть прекращены, но это делать нужно э -э в, так, в законодательном порядке. То есть пригодить доллар, предупредить, а потом отключать. Другое дело, что Крым сейчас физически не может обеспечить себя этой мощностью. Ну, это дело долгое. Я думаю, что в ближайший год он не сможет построить инфраструктуру так, чтобы обеспечить полностью себя и Ну, Может, к тому времени он опять вернется в Украину, и мы будем той, тем государством в тех же границах, которые были до 2014 года. А чей риск для Украины, ведь и ситуация, которая склалась, для ее энергетичных мореж? Ну, я думаю, что нет. Дело в том, что Украина сама по себе достаточно индустриальная страна, и мощностей, которые работали на Украине, и вот в основном все мощности были созданы еще в, в советское время. Поэтому она может быть более эффективна или менее эффективна, но этих мощностей вполне достаточно для э, потребностей. Тут следует отметить только то, что следует обращать внимание при ну и жителями всем остальным что электроэнергия, повторяюсь, товар, который желательно для любого энергетика понятно, что желательно, чтобы потреблялось ровным ровный график был, то есть одинаковая нагрузка для этого во всех странах не только в Украине мы как к этому идем потребителям предлагается увеличить нагрузку в ночное время, то есть перевести часть бытовой даже нагрузки на ночное время для этого вводятся и стимулирующие тарифы там цена на электроэнергию ночью меньше Все, кто покупает знает, что например, там, стиральные машинки, какие-то там микроволновки, э, печи там всевозможные, э, даже это я говорю о бытовом оборудовании, что оно может работать и в ночное время. Есть программа, которая подразумевает, что там, в час ночи включается, в три часа выключается это оборудование. Это позволит не только экономить электроэнергию, экономить за счет цены, потому что ночью она будет дешевле. Сколько выравнять график? У нас не будет пиковой нагрузки в ночное, то есть вечернее и утреннее время, и провал в ночной. Вот эти вот провалы, они очень э, плохо сказывается на самой системе, когда блок надо включить, потом остановить, потом включить, потом остановить. Что экономии от этого не будет. Он будет работать в таком режиме, когда его эффективность будет значительно ниже. Мы к нашим потребителям обращались о том, что в вечернее, утреннее максимум. Это с 8 до 10 часов утра, это э, с 5 там, до 9 часов вечера. Если у вас нет необходимости, не надо включать одновременно вот весь свет, который там дома есть. В ночное время, если что-то возможно сделать, сделайте в ночное время. Если нет, ну, постарайтесь перенести на какое-то более дневное. У нас же приходят люди в основном с работы, они включают, сразу включают телевизор, холодильник, то есть телевизор, там, микроволновку, сразу печь, мик, э, что-то жарят, пекут, тут же гладят, тут же включают все телевизоры. Естественно, ну, что разумею, нагрузка да, ну, человек привыкает, ему так комфортнее. Ну, всем нам, я имею в виду жителям, не только вот Сумщины, Украины, она привыкнет к тому, что это товар, который стоит достаточно дорого, который надо оплачивать и который надо экономить. Мы как-то привыкли, что надо экономить воду, надо экономить там... Тепло, вот очень много сейчас утепляют балконы, очень многие там делают дополнительные какие-то теплозавесы и так далее. Но пока электроэнергию далеко не все меняют. Лампочки меняют, там освещение меняют, приборы. Холодильники, если вы посмотрите, там продающиеся в магазинах, там указана величина класс этого холодильника по потреблению, сколько. Мало кто смотрит, в основном больше смотрят на цену. Но ведь больше потребляя, вы больше платите за электроэнергию. Поэтому мы плавно идем к тому, что начинаем понимать, экономить. Не последнюю роль в этом играют тарифы, которые, я думаю, что вот сейчас они немного выросли, запланировано, что они дальше будут увеличиваться. Но это позволит человеку планировать свои затраты и быть более рациональным в своем потреблении. Дякую, Виктор Александрович, за цікаву розмову. Наш эфирный час добегает конца. Это была программа «Погляд». До встречи в эфире СТС.